Сегодня мы продолжаем серию репортажей о новом вынаходе, который мы тут нашли. Как говорится, вот аккумулятор, источник питания, который запитывает наше устройство. Вот наша лампочка, вот наш блочок с некоторыми прямыми батами. Теперь наша задача всего лишь запустить это устройство. Оп, лампочка горит, лампочка 60 ватка, горит прекрасно, но самое интересное, что же произойдет с нашим источником питания? Итак, смотрим. Мы видим все внимательно, наблюдаем, что происходит, падение напряжения. Какое плохое состояние. Вот оно падает. И сколько же оно будет падать? Вот оно 12.37, 12.38. И что стало? Что случилось с нашей системой? Какая бяка! Вот. Ой, она опять начала заряжаться, эта бяка. Опять 12,38. 39 даже стало. Что-то странное. 41, ё-моё! А что же с лампочкой? Лампочка продолжает гореть. Как это так? А аккумулятор... Ё-моё, уже 12.47. Это же бред, скажут наши ученые мужи. Это не бред, это реально. Смотрите, какой активный рост. Вау, уже 12.62. А лампочка горит. Это как может быть? Потребляем. Откуда же берется этот дурацкий прирост энергии? Вау, скажете вы. А мы говорим себе... А фиг его знает, товарищ майор. Вау, причем настолько активный идет прирост. Вау, как это все. Вау, вот такая штука. Все, провода. Это только генератора провод. Вот он идет, провод. Вот наш генератор сигнала. Вот он работает. И все. Вот и все, наша весельная коробочка. А больше нету. Что у нас еще есть? Паяльник. Мы его сейчас выключим. Вот, мы его отключим. Вот. Мы все выключаем. Вот наш пилотик. Вот. И вот только генератор, который пищит. Вот он, видите, два провода. Все, больше нет ничего. Хитрая штука, коробка светится. А что здесь у нас тут? Во, во, во с батареей у нас творятся чудеса. Ай-яй-яй.